Уважаемые гости и подписчики, мы на канале Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье. Отопительный сезон еще далек от завершения, поэтому рассказ еще об одной печи-камине из ассортимента компании Везувий будет весьма кстати. ПК-04. Печь-камин, которая рассчитана на дровяное отопление загородных и дачных домов. 12 кВт номинальной мощности хватает для прогрева 200 кубических метров помещений. Ключевое отличие печей-каминов от простых печей – наличие элементов, аккумулирующих тепло. Накопленная энергия после завершения топки будет передаваться в помещение, в течение нескольких часов поддерживая комфортную температуру. Наличие такого теплового накопителя в виде стенок, обложенных шамотных кирпичом – первая особенность печи-камина ПК-04. 23 полнотелых шамотных кирпича быстро нагреваются во время топки и в течение долгого времени после нее отдают тепло в окружающее пространство. Ну и, конечно же, кирпичи защищают стенки топки печи-камина от перегрева и быстрого прогорания. Второй ключевой особенностью печи ПК-04 является отличная усиленная чугунная плита Везувий B3. Оптимальная толщина – 2 сплошных конфорки размером 26 и 20,5 см. Продуманная конструкция отличают нашу плиту от изделий других производителей. Для предотвращения проникновения дыма в помещение во время топки пространство между топкой и плитой проложено надежным керамическим шнуром, не боящимся высоких температур. Конфорки по нижней части поверхности имеют оребрение. Ребра жесткостью увеличивают скорость нагрева чугунных конфорок и в то же время позволяют не беспокоиться о пролитых на конфорку жидкостях. Форма и размер ребер усиливает конструкцию. При необходимости конфорки можно снять и нагревать посуду на прямом огне. У печи-камина ПК-04 есть еще одна важная отличительная особенность. В целях обеспечения дополнительной защиты верхняя чугунная плита на печи-камине ПК-04 закрывается стальной крышкой из металла толщиной 2 мм. Крышка полностью закрывает плиту и делает внешний вид закрытой печи более привлекательным. Размерные характеристики печи-камина ПК-04 вы можете увидеть на этой картинке или на нашем сайте по ссылке в правом верхнем углу. Глубина топки 33 см. Ее объем 82 литра. Печь весит 155 кг и может быть установлена на пол без дополнительного фундамента. Герметичная дверка модели Везувий 240 позволяет не беспокоиться о защищенности помещения во время топки. Отсутствие деформации во время нагрева, надежная система закрывания, термостойкий керамический шнур по периметру, жаропрочное стекло делают использование дверки печи-камина комфортным и безопасным. Стекло позволяет удобно наслаждаться видом горящего в топке огня. Для обеспечения максимальной теплоотдачи и полного сгорания газов печь-камин Везувий ПК-04 оснащена отбойником пламени из нержавеющей стали толщиной 2 мм. Высокая стойкость, характерная для этой разновидности металла, предотвращает прогорание отбойника и обеспечивает длительную защиту от агрессивных продуктов горения дров. Система вторичного дожига в данной модели реализована очень просто. Часть задней стенки ПК-04 лишена шамота. Вместо нее сделан канал из нержавеющей стали с отверстиями, через которые в зону активного дожига и поддается дополнительный воздух. Он обеспечивает интенсивное горение. Патрубок дымохода диаметром 115 мм беспрепятственно отводит продукты горения. Выход патрубка спроектирован в задней части плиты и легко стыкуется со стандартными дымоходами Везувий. Подробнее о наших дымоходах вы можете узнать вот по этой ссылке. Колосниковая решетка печи-камина ПК-04 размером 28 на 11,5 см сделана из качественного чугуна, что увеличивает срок службы решетки и всего камина. Конвекционные возможности печи-камина ПК-04 обеспечивают боковые щелевые каналы на стенках. Стенка топки с одной стороны, керамическая плитка с другой. Нагретый воздух выходит через щели в верхней поверхности камина и способствует быстрому нагреву помещения. Эстетичная и объемная, экономичная и современная, безопасная и удобная, печь-камин Везувий ПК-04 позволит вам удобно и без лишних затрат поддерживать тепловой комфорт в помещении, будь то загородный дом или летняя дача временного проживания. Возможности этой печи хватит не только для обогрева помещения. Конструкция позволяет применять ее не только как центр отопления, но и как полноценный кухонный прибор. Подпишитесь на наш канал Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье, ставьте лайк этому видео, заглядывайте в наши плейлисты и до новых встреч в эфире!